Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. При вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю. И мочи нет сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье, шум, или голос девственный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь мне отрада, вы отвернетесь мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука, когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и кудри опустя. Я в умилении молча, нежно любуюсь вами, как дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять порой в ненастье, вы отправляетесь вдаль, и ваши слезы втихомолку, и речи в уголку вдвоем, и путешествие в опочку, и фортепьяно вечерком. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Но притворитесь, этот взгляд все может выразить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад. Недорого ценю я громкие права, от коих ни одна кружится голова. Я не ропщу о том, что отказали боги мне в сладкой участи оспоривать налоги или мешать царям друг с другом воевать. И мало горя мне, свободна ли печать морочит Олухов, или чуткая цензура в журнальных замыслах стесняет балагура. Все это, видите ли, слова, слова, слова. Иные лучшие мне дороги права. Иная, лучшая, потребна мне свобода. Зависеть от царя, зависеть от народа, не все ли нам равно, Бог с ними? Никому отчета не давать, себе лишь самому служить и угождать, для власти, для ливреи не гнуть ни совести, ни помыслов, ни шеи, по прихоти своей скитаться здесь и там, девясь божественной природы красотам и пред созданиями искусств и вдохновения, трепеща радостно в восторгах умиления. Вот счастье! Вот